Ну, привет тебе, человек, который смотрит это видео. Ты слышишь этот звук? Это значит, что у нас появились мышки. Мгм. И мы решили найти себе друга. Максвелл, привет. Теперь у нас есть Максвелл. И мы едем куда? Все верно, в ветеринарную клинику. Потому что? Кот чихает. Почему чихает, непонятно. Короче, на даче теперь есть кот. Э, Прекрасный кот вообще. Просто прекрасный. Ест, спит, ест, спит.